Виктория, сколько сезонов вы с нами и каких результатов достигли? Я решила пойти на проект для того, чтобы привести себя в форму, похудеть и стать лучшей версией себя. Пришла на проект за красивым телом, а также за общением. За красивой фигурой. На проект я пришла, потому что не знала, с чего начать свою спортивную жизнь, и выбрала этот проект, и не ошиблась. Я пришла на проект, чтобы побороть свою лень, чтобы вернуться в спорт. Потому что уже предел был. Стремительно не уходящий вес, а приходящий. Меня все-таки смотивировал пойти уже начинать что-то делать. Я посмотрела на свою подругу Алену, которая скинула килограмм 10, наверное, за первый сезон свой прошедший, и также захотела. Сколько сезонов вы с нами и каких результатов достигли? Я второй сезон уже на проекте. Первый сезон. Первый сезон. Первый сезон. Четвертый сезон. Первый сезон, Ну, вообще 4-й сезон. уже записалась на второй сезон. Я 18 сезонов на проекте. И 8 следующего. У меня заметно протянулась фигура. Значит, минус 3 килограмма. Минус 2,5 килограмма. Минус 8 килограмм. Я скинула 10 килограмм. Минус 28 килограмм. 50 размера я достигла 44-го. Я сбросила 13 килограмм. Я похудела на 6 килограмм. Ну, килограмм 6, наверное, 7. С какими трудностями столкнулись и что пожелаете будущим участницам? Для меня самая главная трудность была, куда девать детей. Главное, чтобы побороть свою лень, вставать и идти, и не сдаваться. Бывало и взлеты, и падения. Вот придерживаться четкого плана действия. Я думаю, трудность у нас у всех – это лень. И что пожелаете будущим участницам? Не бросать начатое и всегда достигать своих целей. Девчонки, идите все, занимайтесь спортом. Вы знаете, какой это кайф. Слушать только прежде всего себя. Захотела – пошла. Добиваться, идти к цели, несмотря ни на что. Собралась, пошла работать. Самое главное – это начать. Не сомневаться ни в чем, просто брать, идти и делать. Девочки, берите все в свои руки, и все в наших только руках. Все возможно, девочки, приходите. Самое главное – это действительно начать. Надо двигаться, надо что-то делать. Двигаться только вперед и приходите, будем заниматься вместе. Это нечто. Так что все на спорт. Что дают тебе тренировки? Выносливость, бодрость, хорошее настроение. Отлично, я очень рада, что занимаюсь, что мне это нравится, и я теперь поняла, что спорт можно любить и нужно любить. Для себя открыла я, как правильно можно питаться, при этом есть все, что хочешь, быть сытым и не толстеть. Итого, в первую очередь дисциплину, потому что мне ее периодически не хватает. Отличное настроение и фигуру мечты. Являюсь победительницей в своей группе в одном из летних проектов. И я чувствую, что я иду к своей цели.